Мощнейший удар по флоту и авиации. Русский военный корабль идет по известному адресу, причем не один. Дубинки и пули не помогли. Улицы столицы перекрыты. Протесты против кровавого режима вспыхнули вновь. Украине выдвинут ультиматум. От Зеленского требуют невозможного. Друзья Путина ударили с двух сторон. Потеряли страх. Кремль начинает открытую игру против Вашингтона. Как отреагирует Дональд Трамп? Шокирующее заявление ФСБ. В Москве выдвинули новый аргумент, чтобы отвадить россиян от интернета. Проклятие шамана – череда опасных и трагических событий после странного перформанса. Самый известный долгострой завершен? Не совсем. Об этих и других новостях к утру воскресенья 22 февраля. Главное, о чем говорят и что скрывают. Нехта по фактам и без шума. Мощнейший удар сил обороны Украины в оккупированном Крыму. В районе Инкермана были уничтожены сразу 2 сторожевых корабля проекта «Охотник». Местные жители сообщили об очень мощном взрыве, ощущавшемся даже в Садовом, где, по свидетельствам очевидцев, стены дрожали. Кроме того, в Евпатории ВСУ поразили 2 самолета Б-12 на территории авиационного ремонтного завода. Демилитаризация прошла и в Запорожской области. Там в районе Астраханки была уничтожена реактивная система залпового огня «Торнадо-С». В Генштабе Украины добавили: точные потери противника и масштабы ущерба еще устанавливаются. Спустя 1,5 месяца после кровавой расправы протесты вспыхнули вновь. Студенты Тегеранского университета имени Бехешти устроили сидячую акцию в память о погибших в январских протестах и в поддержку задержанных. Там же, в столице страны, студенты технологического университета перекрыли улицу, скандируя: «Не бойтесь, мы вместе». Мешхедский университет медицинских наук также стал ареной протестов, где студенты выкрикивали «Свобода». Как минимум в одном случае протестующие вступили в столкновение с местными тетушками, так называемым ополчением Басидж. На видео видно, как студенты скандируют «Смерть Хаминеи» и «Да здравствует Шах». Эти события показывают, что протесты продолжают набирать обороты, несмотря на жесткие меры властей. Демонстрации прошли и за границей. Диаспора почтила память жертв январской резни и призвала мир поддержать стремление иранского народа к свободе. Накануне Дональд Трамп дал режиму еще 1,5-2 недели на раздумье. Тем временем американская армия и флот продолжают стягивать силы для вероятного удара. Украине выдвинут ультиматум. Премьер-министр Словакии Роберт Фицо требует от Киева возобновить поставки нефти в страну. Если в понедельник поставки нефти в Словакию не будут возобновлены, я попрошу государственную акционерную компанию «Сепс» прекратить аварийные поставки электроэнергии в Украину. Один из главных европейских друзей Путина, Роберт Фицо, обвинил Зеленского в злонамеренности. Сначала он остановил поставки газов в Словакию и нанес нам ущерб в размере 500 миллионов евро в год. Теперь он остановил поставки нефти, что наносит нам еще больший ущерб и создает логистические трудности. Правда, как Украина должна возобновить поставки через поврежденный российским ударом нефтепровод «Дружба», Фицо не пояснил. Еще один удар по экономике страны-агрессора. Пожар вспыхнул на одном из крупнейших предприятий, которое производит силовую электронику для российской армии. ЧП возникло на Саранском приборостроительном заводе. Огонь охватил склад. Площадь возгорания составила 150 квадратных метров. Пожар был быстро локализован, пострадавших нет, однако местные источники считают, что причиной мог стать удар беспилотников. Завод «Электровыпрямитель», известный производством компонентов для военной техники, также мог попасть под атаку, сообщает канал Астра. В Татарстане дроны атаковали несколько производственных объектов. В Альметьевске были зафиксированы взрывы вблизи завода «Радиоприбор», производящего системы для авиации. ПВО России сообщило, что угрозу нейтрализовали и ущерба нет. Также беспилотники были сбиты над Елабужским районом, где производятся дроны «Герань», используемые против Украины.
Путин продолжает играть с Трампом в опасные игры. Москва послала на Кубу судно Sea Horse с российским дизельным топливом. Танкер предположительно везет 200 тысяч баррелей газоиля, который может стать спасением для коммунистического режима. Пока не ясно, сможет ли танкер прорвать блокаду США. После того, как Вашингтон заблокировал поставки нефти из Венесуэлы, остров оказался на грани топливного кризиса. Куба уже несколько недель испытывает острую нехватку топлива. Страны-продавцы нефти отказываются от поставок после угроз Трампа ввести санкции в отношении тех, кто продолжит сотрудничество. В результате на острове обострилась ситуация с энергоснабжением. В некоторых регионах электричества стало не хватать даже для базовых нужд. Власти Кубы предупреждают международные авиакомпании об исчерпании запасов топлива для самолетов. И вот теперь Кремль решил спровоцировать Белый дом. В начале недели Путин принял у себя кубинскую делегацию во главе с министром иностранных дел, а теперь Россия демонстративно решила наплевать на морскую блокаду Трампа. Россия продолжает усиливать давление на Telegram, готовя почву для его возможной полной блокировки в стране. К претензиям со стороны Роскомнадзора и Минцифры добавились заявления ФСБ, которое утверждает, что украинские спецслужбы могут оперативно получать доступ к информации, размещенной в мессенджере, и использовать ее в военных целях. В результате проведенного анализа работы мессенджера Telegram получены многочисленные достоверные сведения о том, что его применение военнослужащими Вооруженных сил Российской Федерации в зоне проведения специальной военной операции в течение последних 3 месяцев неоднократно приводило к созданию угрозы жизни военнослужащих. Проблемы с доступом к Telegram в России усилились с 9 февраля, когда пользователи стали сталкиваться с замедлением сервиса, особенно при попытках загрузки файлов. Роскомнадзор утверждает, что блокировки будут продолжаться, пока Telegram не согласится на условия властей. Также в РНК заявляют, что мессенджер не борется с мошенниками и террористами, что добавляет основания для давления на сервис. Министр цифрового развития Максут Шадаев ранее заявлял, что Telegram раскрывает переписки пользователей иностранным спецслужбам, что якобы используется против российской армии в Украине. Несмотря на это, в ведомстве решили пока не ограничивать сервис в зоне военных действий. Но чиновники продолжают обвинять мессенджер, связывая его с распространением персональных данных россиян. Венгрия заблокировала выделение 90 миллиардов евро кредита для Украины от ЕС. Будапешт выступил против привлечения средств для Киева через выпуск общего долга, что требует единодушного одобрения всех 27 стран Евросоюза. Об этом написал в соцсети X министр иностранных дел Венгрии. Мы блокируем кредит ЕС в размере 90 миллиардов евро для Украины до тех пор, пока не возобновится транзит нефти в Венгрию по трубопроводу «Дружба». Украина шантажирует Венгрию, препятствуя транзиту нефти в координации с Брюсселем и венгерской оппозицией, чтобы вызвать перебои в поставках в Венгрию и поднять цены на топливо перед выборами. Блокировка в Венгрии финансовой помощи происходит на фоне предвыборной кампании Виктора Орбана, который усилил антиукраинскую риторику. Задержка решения также ставит под угрозу новую программу МВФ для Украины на 8 миллиардов долларов. ЕС рассматривает этот кредит как альтернативу после того, как страны блока не смогли договориться об использовании замороженных российских активов для нужд Украины. Очередные опасные инциденты на российском озере Байкал. Под лед за последние сутки провалились 2 автомобиля. В одном находились 4 человека, в другом женщина с ребенком. Всем удалось выжить. Но не всем так везет. В пятницу под лед ушел УАЗ с 9 людьми, водителем и туристами из Китая. В результате трагедии погибло 8 человек, в том числе ребенок. Спасся лишь 1. Все это стало происходить после того, как ходячий символ войны певец-шаман решил полизать лед Байкала. Вот такое совпадение. Маразм крепчал. Путин официально закрыл доступ к генетическим данным россиян. Хозяин Кремля подписал новый закон, который запрещает передачу биоданных за границу. Теперь результаты генетических и иммунологических исследований россиян будут считаться государственной тайной и собственностью ФСБ. Запрещены сбор, хранение и передача генетической информации иностранным компаниям и государствам. Однако есть исключения. Биоматериал можно отправлять за границу
для лечения конкретных пациентов или разработки лекарств по спецразрешению. Эксперты называют это проявлением паранойи, которая только затруднит развитие науки и медицины в стране. Похоже, в Кремле и вправду опасаются, что Запад может использовать данные россиян для создания этнического биологического оружия. Свои биологические материалы Путин от коварных вражеских шпионов хранит давно с помощью тех самых знаменитых чемоданов и многочисленной охраны, которая сопровождает несменяемого руководителя даже в туалет. Долгострой почти в 1,5 века завершен. Знаменитая Саграда Фамилия в Барселоне наконец достигла своей проектной высоты 172,5 метра. Это произошло накануне, когда на центральной башне был установлен последний элемент креста. Храм Антонио Гауди теперь считается самой высокой церковью в мире, обогнав Ульмский собор в Германии. Крест, изготовленный в Баварии, имеет высоту 17 метров и весит около 100 тонн. Он стал символом завершения внешних работ. Строительство храма началось в 1882 году. Торжественное открытие башни Иисуса Христа, которая теперь завершена, намечено на 10 июля текущего года, 100-ю годовщину со дня смерти Гауди. Внутри креста планируется открытие смотровой площадки с видом на город, но на этом строительство не заканчивается. Ожидается, что работы будут продолжаться еще около 10 лет. Украинские фламинго снова в деле. Какой завод они разнесли? Какому диктатору стоит приготовиться к самой худшей участи в ближайшее время, причем вместе с сыном? Как Трамп ответил на решение Верховного суда США о введенных им пошлинах? Сколько квадратных километров освободили ВСУ? Об этом мы рассказывали в прошлом выпуске. Посмотрите, если не видели, и приглашаю на вечерний выпуск.